Вот мы сейчас вышли на пляж. Сегодня 23 августа. Душевный вечер в нашем лагере «Динамо». У нас такого еще не было позднего визита. Там типа, там ночное море. Вот такая красота, лунная дорожка. Вам не видно? А мне видно. Жопа твоей мать, что? Бред, а не музыка. Да. Вечерняя прогулочка. Тут у нас танцы за 60. Там такие красивые небеса. Там луна, которую, блин, видно. Ужасно. Отлично. Мы идем на какую-то точку. О, тут место для костра. Интересно. Всего немного, и костер уже готов. Вот так вот горит костер. Это знают все. И вот эти люди тоже все знают. Но их плохо видно. Да там реально придурок какой-то стоит и лазером светит. Пошел в жопу. Нас целых 29, и еще я. Каждый должен сказать что-то. Давайте, чтобы это уже началось вот сейчас вот. Давай. Я последний говорю. А я не говорю. Конечно. Посмотрите на этот костер и задумайтесь. Красиво же горит, да? Да. Есть повод задуматься. Есть повод сказать что-то приятное. Поэтому, пожалуйста, ребят, Отличный костер. имейте уважение для каждого. Когда кто-то будет говорить, сохраняйте тишину. Слушаем, пожалуйста. Вы очень мне понравились. Я еще хочу сюда приехать. И тут еще классные вожатые. Слава у нас самый лучший, і ми з вами ніколи його не забудемо. Я дуже благодарна Славі. У мене ніколи не було такого хорошого вожатого, який не кричить одразу із-за того, що ми щось зробили. І прямо нас розуміє, підтримує. Дуже класні ребята тут рядом. Навіть коли ми ссорились, все одно я розуміла, що вони класні. Я очень люблю всех ребят. И я очень хочу, чтобы я чему-то опять встретилась. Эх, остался один день, 24 августа. 25-го уезжаем. Мені дуже все, звісно, понравилось. Ну, спочатку все якась фігня була, якщо чесно. Вважати спочатку більш-менш думав, буде строгим, думав. Але оказалось, що нормально. Комната мені моя, звісно, не нравилася взагалі. Коли переїхав, геть по-другому стало. Почувствував себе як чоловіком. Все мені почало нравитись, все, класно з ними познайомитися, хоч чай почали пити. А то капець. Добре, що хоч Слава ще до нас переїхав. І збавились одного, не буду казати. Комната класна, вважатий теж огонь. Можна прийти хоч до дівчат полежати на їхній кроваті, бо на своїй вже скучно. Завтра, мабуть, буде класний день, я так думаю. Завтра буде самий лучший день. Щоб ти ще далі їздив в лагеря і радував дітей. Спасибо, Ваня. І то, що з вожатим подружилися, і я навіть так не дружив зі своїми друзями лучшими, як в школі, як з цим вожатим. Ну и удивительно, но в нашем отряде я встретил really классных девчат. Этот заезд, он был особенно топовый, потому что было особенно прикольно, особенно коллектив, и особенно вожатый. Вообще сам лагерь был классный. Очень обидно, что он очень быстро пролетел. Особая благодарность Славе, Ване, потому что они мои лучшие кенты. Дима, Нюха и Бебру. И вообще все пацаны тут клевые. Девочки тоже, про Ренату вообще молчу. Но особая благодарность нашему вожатому Славе, потому что я впервые в жизни в лагерях вообще вижу такого вожатого, который все разрешает, ну практически все. Все прощает. І все Вообще питає. топовый чел. И вообще классный чувак. Похлопали Славі. Итак, моя очередь настала. Лагерь реально, вот сам лагерь довольно интересный. Мне вот сначала казалось, что он какой-то немного странный, но позже я ко всему привык, мне все понравилось. Я не ожидал, что может быть такой понимающий вожатый.
который в любой момент может поддержать, может там что-то подсказать, помочь. Очень понравилась тут еда, хотя и не всегда хорошая, но все же. Хорошая еда. Самое интересное было в домиках. Вот. Кровати ломались, обои рвались, но это скорее чивилы, просто очень необычно. У меня еще не было такого насыщенного драйва в комнатах. Вот, конечно, переселился в новый домик, немножко лучше условия стали, но немного грустнее стало, что разъехались. Наша компания разъехалась по комнатам. Но кому-то понравилось это, кому-то, честно, мне не очень. Также отдельная благодарность Артему, который вообще топовый чувак, он блогер, он совсем делился вообще. Он кипятился, не просил, он на канал и делился. ставил колокольчик. Еще особо благодарен одному дебилу, который взял Сломал кровать с этого отряда. Особая благодарность дебилу, который мне кровать сломал. Рит Саня. Так вот, хотел продолжить. Вот было очень хорошо, когда приехали родители и помогли мне с предметами и первой необходимости, которые были очень важны. Но я не ожидал, что люди могут быть такими. Я помню момент, когда пришел Дима и сказал: у тебя, наверное, тут есть все. Ты, наверное, заведуешь всеми вещами. Не удивлюсь, если у тебя даже есть резиновая палка. Ой, да ладно. А он у меня есть. Я сказал. Я уверен, Реально? Класс. Пацаны тут просто крутые, девочки тоже не уступают по веселинке, по крутизне, по всему. Вожатый, особая благодарность, что ты существуешь вообще, что ты такой веселый. Спасибо маме и папе. Крутой вообще. Да, спасибо маме и папе. Знаєте, я коли приїхав в Спасибо, что ты тоже есть. 5 чоловік, Все, что я скажу, является полнейшей правдой. Я ничего не навыдумывал, и все так и есть. Во-первых, ехал сюда я вожатым первый раз. Такое количество деток. Изначально мне говорили: да, у тебя будут детки там, 10 лет, там, 9. Тебе дадут маленький отрядик там. Приехав сюда, дали мне изначально 5 человек. Одного такого паренька Константина, который изначально ехал со мной в автобусе. И уже мне сразу понравился. Добавилось же потом еще сразу же 20 человек. Я немножечко был в шоке. Целых 25 людей. Я не ожидал от такого количества. Я думал, это будет очень сложно, очень невозможно. Я благодарен каждому из вас, что вы именно такие, как вы есть. Каждый из вас вел себя так, как он себя чувствует. Не пытался быть каким-то другим. Это правильно. Я хочу, чтобы в дальнейшем в жизни вы так себя и вели. Вы были собой, всю жизнь были собой и чувствовали себя в этой жизни на своем месте. Нашли себя, настоящего себя. Большое вам спасибо каждому из вас. Каждому из вас спасибо. Не-не-не, еще не конец, еще не конец. Желательно бы, конечно же, я хотел бы вообще с каждым провести там 1,5-часовые, 2-часовые беседы по поводу их жизни, ихнего отношения к миру. Потому что такие беседы у меня выдались там, с парочкой людей, может быть, у которых я видел такие явные, прям сильные проблемы. Но хотелось бы, говорю, и в дальнейшем с каждым из вас общаться, говорить. Потому что вы, каждый из вас вот достоин классной жизни, реально классной, такой, какой он хочет сам. Такую, какую вы хотите для себя жизнь, такую и постройте. Потому что такие ребята клевые не должны пропадать просто так. Какие бы ни были у вас там проколы, еще что-то, еще что-то, еще. У парней, так это точно, каждый, вот, это могу с уверенностью сказать, каждый парень, который вот был у меня в отряде, станет просто обалденным мужиком в дальнейшем. Просто обалденным. Настоящим. Таким, как он должен быть. Потому что те качества и достоинства, которые вы показывали, которые незаметны, может быть, сразу, и незаметны, может быть, многим стали, точнее, еще и не стали. Может быть, многие не заметили этих достоинств у наших парней, но я в каждом из вас заметил то, что и ждал, в принципе. Каждый из вас — это классная отдельная личность. Вместе мы. 3-й отряд. Сосиски! Я вас очень люблю, ребят. Вы мне подарили за эти 20 дней безумное количество эмоций. Каждый день
В первый же день я вам сказал, еще когда мы собрались на беседке вечером, я вас очень люблю, вы классные, вы хорошие. Проведя эти все 20 дней, мое мнение не то, что не изменилось, оно еще и увеличилось, еще больше. Я не знаю, как мы будем прощаться 25-го, с некоторыми уже завтра будем прощаться. Это будет настолько сложно для меня, блин. Потому что такое количество детей, и с каждым и каждого я люблю и ценю, это будет очень сложно. Я хочу, чтобы вы меня не забывали. По крайней мере, первые там месяца 2. Ребят, это было очень круто. Очень круто. Не, ребят, на самом деле, если говоря про того человека, которого я поменял, это Саша. Я не хотел этого делать. Мне было сложно это сделать. Это было очень сложно. Он тоже, каким бы он ни был, этот парень вырастет, я думаю, он станет нормальным мужчиной. Я очень надеюсь. Потому что я с ним общался. Вот с ним я общался долго очень. Каждому из вас я посоветую, прежде чем думать что-то о человеке, выражать свое мнение про него, не ведитесь на первые его действия в обществе. То, как он ведет себя на людях, и то, как он ведет себя в кругу большом, в количестве больших людей. Пообщайтесь с человеком сначала наедине, а потом делайте выводы. Всегда так делайте, пожалуйста, ребят. Оставайтесь такими же классными, позитивными и веселыми. Потому что мало того, что в принципе все было очень цивильно, культурно и адекватно, вы прислушивались ко мне, сильно не перебарщивали. И, во-первых, то, что я начал сразу как бы говорить то, что да, называйте меня Слава, все такое, да, потому что я решил стать для вас не стать для вас вожатым, а стать для вас другом. Братом, другом, чтобы вы открылись мне и чувствовали себя рядом с родным человеком. Спасибо вам, ребят. Спасибо вам огромное. Я вас очень люблю! Славик упал просто. Мы начали его обнимать, и он упал. Я вас обожаю. Да Костя! На такой горячей и очень даже веселой нотке мы приходим к предпоследний 20-й день. И мы пошли на последнее купание, потому что на последний 21-й уже уезжать. А 20-й день мы решили пойти и покупаться последний раз на пляже. Точнее в море. Да. Сразу после того, как мы покупались, мы пошли в наш лагерь. И там нас ждало опять мероприятие. Короче, просто прощальный концерт для нас был. Ага. Громко, обязательно. Громко, очень громко. Очень громко. Наш отряд! Сосиски! Наш девиз! Мы сосиски, просто глаз! Рот возьми, попробуй нас! Красавчики! Остался всего лишь один день и одна ночь. И вы сегодня передаете вахту дружине русских. Что самое интересное, сейчас подлетит фейк нашей кричалочки. Это была наша многомиллиардная помощь. Славик. А мы какая дружина? Мы бригадная? Вторая. Оказывается, мы вторая бригадная дружина. Это я узнал только сегодня. Оу, щит. Бригадная вторая. Слава, давай! Покинула очаг. Группа динамит. Прошу вас. Славик молодец. Это знаешь, типа как банны. Вам запрещен доступ в этой стране. Ставим. 18+. К вам закрыть доступ.
толку снимать нельзя. Позорься, дебил. Он не позорится. Куда дальше льви свои листики? Вот именно. Ирина Викторовна. Лучшие танцоры вышли на наш танцпол. Есть такое, они молодцы. Ну что ж, не будем тратить времени зря. Далеко далеко парус уплывает. В этой жизни счастье мало так бывает. Жарают ночи такие звездные. Ты пойми, что первый поцелуй это не любовь. Тополиный пух, жара июнь, ветер уносит в небо. Только ты не веришь никому, ждешь ты только снега, снега, снега. Тополиный пух, жара июнь, ночи такие умные, а соленый ветер с моря дует, уносят с собой вместе грустные. Тополиный пух, жара, белые хлопья снега, и любовь тебе пришла. Этим летом, летом любовь. Обнимашки, целовашки, все стали, пожалуйста, шире. Ночи лейтенант. Нет. Палец без кольца. Ни капли не хочу. Душа. Славик, ебать. Вот он, последний этап, последний день. Но сейчас я вам показываю 24-е, то есть праздник, а 25 числа мы уже собрались уезжать. И, ребят, большой извинялся вам за то, что сделал вертикальную картинку, потому что это же Инстаграм. Все-таки я все в инсту выкладывал, поэтому у меня из исходных видео остались только вот эти, извините. И вот так все выглядело. Я хоть и голодный, но сейчас 8:50, мы сейчас будем идти на завтрак. У меня живот не пуст. У меня бабочки в животе. Я радуюсь, что я пробыл последний день в Динамо. Уезжают они уже. Те, кто не из Николаева. И также мой отряд. Пока все уехали, мы тут зажигаем. Включили музыку на максимум, и у нас тут караоке. Саня Дзунза подпевает под песню. Так, вот последний день, вот мы сидим, вещи собрали уже. Пацаны играют в мяч. Пункт.
и всякие здания служебные. А там находится место, там, где проводятся дискотеки. Ну и тут мы сегодня отсюда уезжаем. Вот и конец. Ну а что, если мне очень трудно? Что, если мне так нужна твоя поддержка? Ты звонишь, но я... Кто не понял, это прощальная дискотека. Первые 4 автобуса уже уехали, и следующий автобус за нами еще приедет. Надеюсь, вам понравился цикл из таких вот динамовских видео. И если вам реально понравилось, ставьте, пожалуйста, лайк, потому что это очень важно. И также подписывайтесь на мой канал, если вы еще этого не сделали. Всем удачи, всем пока. Вот так вот выглядели 3 недели в лагере Динамо. Нет, не так, это я уже приехал домой и кушаю мивинку. Ну да. Да, всем пока.